Байкал – самое сердце Сибири, уникальный природный заповедник планеты. Его образ вошел в легенды, сказания и стихотворения. Самое глубокое озеро в мире и одно из древнейших на Земле своей первозданной красотой до сих пор удивляет путешественников. Оно является естественным резервуаром пресной воды, своего рода запасником матушки природы. Вот уже 3 столетия, как это удивительное место привлекает к себе ученых со всего мира, по мнению которых Байкал является естественной природной лабораторией для изучения процессов видообразования и эволюции. Именно тут, словно в гигантском инкубаторе, обитают уникальные представители подводной флоры и фауны. По видовому разнообразию Байкал прочно занимает первое место среди озер Земли. Список известных байкальских животных составляет более 2500 и постоянно пополняется. Озеро настолько наполнено жизнью, что одних водорослей тут насчитывают более 1000 видов. Фауна на 60% эндемична, нигде в мире более не встречается. И даже среди такого природного многообразия совершенно особенное место занимает вот эта маленькая рыбка – бычок-желтокрылка. Мало кто знает, что благодаря ей в суровые военные годы от голода было спасено множество людей. А самцы этой породы рыб ради продолжения рода проявляют поистине героическое самопожертвование. Специалисты Байкальского лимнологического института уже более 80 лет исследуют воды озера. Группа водолазных исследований и подводного мониторинга под руководством ихтиолога Игоря Ханаева готовится к погружению. Термический режим озера очень суровый. Температура верхнего слоя воды летом редко превышает 12-14 градусов. И подводное погружение здесь возможно только в специальном снаряжении, без которого можно быстро заработать переохлаждение. Открывающиеся перед нами картины подводного мира захватывают дух, поражают своим неземным великолепием. Неподвижность и торжественность обстановки нарушается лишь журчанием выдыхаемых пузырей воздуха. Прозрачность воды просто невероятна. Видно на 150 метров вперед, вниз и вверх, так что при погружении кажется, будто искусно и ловко планируешь в пропасть. Вы удивитесь, но перед нами представители именно животного, а не растительного мира. Это байкальские губки. Зеленый цвет им придают живущие в них микроскопические водоросли. В Байкале обитает более десятка видов губки. Они питаются бактериями и клетками водорослей, содержащимися в окружающей водной среде. Через систему каналов и камер происходит фильтрация воды. Даже самые маленькие из этих существ, размером всего около 2 сантиметров, способны процеживать через свою систему до 20 литров воды в сутки. А ведь в озере
встречаются губки высотой до 2 метров. Эти живые существа играют немалую роль в фильтрации и очистке воды в Байкале. Это гомарус, рачок-бокоплав, или амфипода. Не тот гомарус, который сыплют рыбкам гуппи в школьном аквариуме. Это пришелец с другой планеты, длиной до 10 сантиметров, одетый в панцирь и вооруженный до зубов. Ученые считают, что предковые формы этих животных попали в Байкал из Арктики в ледниковый период, когда долина Енисея была связующим звеном между полярным регионом и Байкальской рифтовой впадиной. Различные формы ракообразных быстро приспособились к местным условиям и освоили свои экологические ниши. Без сомнения, эти животные являются самыми многочисленными и разнообразными. Почти половина пресноводных амфипод земного шара обитает в озере Байкал. Здесь их насчитывается более 300 видов и подвидов. Бокоплавы – одни из главных санитаров Байкала. Их полчища в считанные часы уничтожают мертвую органику на дне озера. Удивительные свойства байкальской воды в немалой степени и их заслуга. Рачки также входят в рацион питания почти всех байкальских рыб. Вот, к примеру, бычки-подкаменщики. В Байкале поразительное разнообразие представителей этой группы. По последним данным, в озере обитает 34 вида, 32 из которых больше нигде не встречаются. В руки ученому попался прокотус, а точнее прокотус этелези, или большая красная широколобка. Это один из самых крупных байкальских бычков-подкаменщиков. Его близкий сородич, прокотус майер, может достигать в длину 30 сантиметров и весить 350 грамм. Среди губок притаилась карликовая широколобка, самая маленькая из представителей рода прокотус. Обитает она на глубинах до 100 метров. О биологии этого вида пока мало что известно. А это каменная широколобка, любительница каменистого дна. Камни и защитный окрас помогает ей скрываться от хищных рыб. И эта рыбка, уютно расположившаяся на корковой губке, тоже каменная широколобка, но уже с другим окрасом. Это еще один любитель полакомиться бокоплавами. Большеголовая широколобка или Batrachocottus байкаленсис, один из самых хищных представителей мелководной зоны озера. Он нападает даже на своих сородичей. А вот и наш герой – бычок-желтокрылка. Встречается он только в Байкале. Желтокрылка способна заплывать далеко в открытый Байкал, легко опускаясь в поисках корма на глубину до 300 метров. Живет желтокрылка до 6 лет. Самцы обычно достигают длины 14 сантиметров, а самочки на пару сантиметров короче. Мы пытались найти нерестилище желтокрылки, но в этот раз нам не повезло. Зато мы обнаружили вентиль,
специальное приспособление для промышленного лова бычка-желтокрылки. До 1971 года эту рыбу активно использовали как в консервной промышленности, так и перемалывали в муку для звероферм. Это пролив Малые Ворота. Он отделяет остров Ольхон от материка. Сюда прибыл исследовательский корабль Байкальского лимнологического института. Ученые должны проверить состояние электрического кабеля, который питает остров Ольхон энергией с материка. Хотя Ольхон называют сердцем Байкала, благо современной цивилизации дошли до острова совсем недавно. Кабель был проложен по дну пролива летом 2005 года и с тех пор находится под постоянным наблюдением специалистов. Чтобы не отвлекать от работы ученых и не терять времени даром, мы решили переправиться на Ольхон. Пока мы не можем наблюдать за героем нашего фильма в воде, попробуем побольше узнать о нем на суше. Этот паром ежедневно перевозит на Ольхон сотни людей, желающих насладиться ни с чем не сравнимой красотой острова. Здесь всегда много туристов со всей России, немало и иностранцев. Ольхон – крупнейший из островов Байкала. Его площадь составляет 730 квадратных километров. Название происходит от бурятского слова «айхон», что в переводе означает «немного лесистый». Погода здесь очень капризна и переменчива. В любой момент над островом может пронестись могучий ветер – баргузин. Но особенно сильный и страшный из ветров Байкала – сарма. Его скорость может достигать 60, а порой и 80 метров в секунду. Ветер может внезапно начаться и скоро закончиться. И все же благодаря уникальному микроклимату на Ольхоне чаще бывает солнечная погода. На Ольхоне встречается все многообразие ландшафтов байкальской природы. Здесь есть и степи, и густые леса с участками реликтового ельника, и песчаные пляжи, и суровые мраморные скалы, украшенные густыми красными мхами. Здесь ты ощущаешь себя лишь крошечной частью чего-то большого и удивительно прекрасного. Здесь безраздельно царит она, природа Байкала. Это поселок Хужир. Его по праву называют столицей Ольхона и центром добычи рыбы на Байкале. На центральной улице имени 19-го партсъезда находится Маломорский рыбзавод, один из крупнейших в Байкальском крае. Некогда мощнейшее предприятие, среди прочих видов рыб, перерабатывавшее и бычка-желтокрылку, сегодня переживает не лучшие времена, хотя рыбалка на Байкале своего рода ритуал. А воды Великого озера и сейчас не бедны рыбой.
Глядя на допотопное оборудование и рыболовецкие боты, ржавеющие на берегу, диву даешься, как можно было привести к упадку процветавший когда-то промысел. Ведь завод некогда специально строили в уникальном месте, на берегу Малого моря, где омуля просто огромные запасы. А что теперь? Теперь старый заводской причал используют для туристических кораблей. Теперь каждый сам себе завод и сам себе магазин. Рыба на любой вкус. Свежая, соленая, копченая. Можно даже икру купить. Выбирай, что хочешь. Одна из главных достопримечательностей Хужира – местный краеведческий музей, созданный в 1953 году. Богатая коллекция рассказывает об истории края, древнем быте коренного населения и рыбодобыче. Среди множества экспонатов мы обнаружили и знаменитые байкальские шпроты из бычка желтокрылки. Охранительница музея рассказала нам много интересного из истории этой удивительной рыбки. В годы войны, послевоенные годы, бычок желтокрылка спас буквально вот местное население от голода. Только-только лед в начале мая сойдет и покажется вода, бычок желтокрылка шла на нерест, а икру откладывает она обычно вот в прибрежной полосе, на камнях. И тут, конечно, не взрослые, а мальчишки, пацаны бегали с вилками, добывали, как они говорили, кололи этого бычка, варили, собирали икру. И тем самым, в общем-то, вырастали здоровыми, крепкими ребятами. Это поселок Песчанка. Когда-то здесь день и ночь не прекращалась напряженная работа. А сейчас эти развалины – все, что осталось от консервного цеха, построенного некогда ссыльными из Прибалтики. Вот многие старожилы просто вспоминают, что эти консервы, изготовленные в Песчанке, были настоящими деликатесами. И даже мой брат, когда жил одно время в Магаданской области, он там работал, он с удивлением увидел, что в магаданских магазинах были рыбные консервы с нашего цеха. На рыбацком боте мы отправляемся на промысел. Капитан Игорь сторожил. Его дед первым поставил дом в поселке Хужир. Ну-ка, не царапайте нам борт! Многие годы эта слаженная команда изо дня в день выходит в Малое море испытать рыбацкую удачу. На Байкале есть поверье, что в глубинах озера обитает могущественный дух Бурхан. Он может помочь рыбакам с погодой и наполнить рыбой их сети, а может и оставить ни с чем. Поэтому ритуал подношения Бурхану на 4 стороны света байкальские рыбаки свято соблюдают и в наши дни. Мы спросили капитана о бычке желтокрылки. Хотя желтокрылка давно уже не является промысловой рыбой, бычок часто попадается в сети, напоминая рыбакам о себе. В принципе, это желтокрылка, она все равно кормовая база омуля. Верховая заходит сюда рыба, она когда с икры уже выходит мелкий малек, такие гальяны, даже сети, когда тянешь, все, и они попадают, едят они. Еще одна бригада пришла. Даже поговорить путем не приходится. Да. Давай.
Ночевать рыбакам приходится на открытой воде. Оставить сети без присмотра они не рискуют из-за браконьеров, которых много в этих местах. Омуль – слава и гордость Байкала, главная промысловая рыба. Когда рыбаки стали снимать сети, мы смогли полюбоваться на серебристого байкальского красавца. Любопытно, что латинское название байкальского омуля переводится как «странствующий сик». Считается, что омуль пробрался в озеро из вод Северного Ледовитого океана. Он обожает питаться молодью желтокрылки, поэтому весьма чувствителен к колебанию ее численности. К сожалению, в этот раз в сети рыбаков так и не попалась ни одна желтокрылка, хотя бывает время, когда рыба буквально забивает снасти. Зато сами рыбаки остались довольны, ведь улов омуля оказался внушительным. Добрый день. Одна радиограмма, номер 29. Работаем на точке в проливе Малые Ворота. Работаем на точке в проливе Малые Ворота. Ветер юго-западный 4,6. Ветер юго-западный 4,6. Волна 0,25. Волна 0,25. Видимость хорошая. Видимость хорошая. Подпись КС. Как поняли, прием. Когда мы вернулись на исследовательский корабль, работы по проверке подводного электрического кабеля подходили к концу. Ученым оставалось совершить последнее погружение. Мы надеемся не только понаблюдать за их действиями, но и обнаружить нерестилище желтокрылки, которое может находиться в этих местах. Ведь сейчас август, а значит, инстинкт зовет рыбок продолжить свой род. На самом дне мы увидели еще одного причудливого обитателя Байкала. Это плоский червь – планария. В озере более 140 видов таких червей. Поедая больных и ослабленных животных, планарии, как и бокоплавы, выполняют в Байкале роль санитаров. Неожиданно, на глубине более 35 метров, прямо под трубой, защищающей кабель, исследователи нашли нерестилище бычка-длиннокрылки, близкого родственника желтокрылки. До этого момента ученые располагали лишь отрывочными данными о местах и глубинах нереста длиннокрылки. Так что нам посчастливилось стать свидетелями настоящего научного открытия. Уже в конце погружения мы увидели отметавшую икру самочку желтокрылки. Выполнившая свой материнский долг, рыбка беззаботно плыла в неизвестность, восстанавливать свои силы. Почему она покидает кладку с икрой? Кто будет заботиться о будущем потомстве? Нерестилище где-то рядом, а значит, следующее погружение поможет нам найти ответы. Старинная американская поговорка гласит: если ты спрашиваешь, сколько стоит яхта, ты не сможешь ею владеть. Настоящий яхтсмен – это безумный фанат, который не может жить без пары. В поисках нерестилища мы решили подойти ближе к берегу. Ведь особенность желтокрылки в том, что она откладывает икру в мелководной зоне. Идем потихонечку под воду, смотрим камушки. Камушки, желательно, чтобы были 2-3-ярусные. Потихонечку, Андрюш, подныриваешь под камушек, смотришь, сидит ли кто-нибудь под камушком.
Новое путешествие к Байкальскому дну оказалось для нас удачным. Мы быстро обнаружили нерестилище желтокрылки. Все начинается с заботливого самца. Именно он первым прибывает на место нереста и придирчиво выбирает расположение будущего семейного гнезда. Лучше всего для нереста желтокрылки подходят плоские окатанные камни, лежащие в несколько ярусов. Самец тщательно очищает поверхности камней от различной живности и облагораживает гнездо. Когда все готово, он выделяет в водную среду феромоны, тем самым завлекая к себе самочек. Самка откладывает икру на потолочную часть камня. Самец ее оплодотворяет и зазывают следующую самку. В одном гнезде может быть заботливо уложено до 10 кладок будущих детишек желтокрылок. Выполнив свой долг, самочки уплывают, а самец остается на страже будущего потомства один. В этом и заключается уникальная особенность этого удивительного процесса. Желтокрылка – одна из самых многочисленных рыб в Байкале. И если бы все особи сразу пришли на нерест, им просто не хватило бы места. Поэтому природа и разделила рыбок на 3 популяции, каждая из которых приходит на нерест в свой срок – в марте, мае или августе. Чтобы провести более подробные наблюдения за поведением желтокрылки, мы направляемся в стационар Лимнологического института, который существует уже более 20 лет и находится в поселке Большие Коты. Здесь, на берегу озера, прежде располагался стекольный завод, а затем добывали золотоносные пески. Сейчас поселок все больше становится дачным. Цель нового погружения – поймать несколько пар желтокрылки, которым предстоит стать исполнителями не последних ролей в нашем фильме. Ученым без труда удается справиться с поставленной задачей. Во время нереста самцы одеваются в яркий брачный наряд, их плавники становятся интенсивно желтого цвета, и на них появляются особые бугорки, что значительно увеличивает их площадь. Для эксперимента мы также поднимем со дна несколько камней с отложенной икрой. Посадив 3 пары бычков в аквариумы, мы стали наблюдать за их брачными играми. Самый молодой самец со всей свойственной юности страстью сразу пустился покорять самочку. Как только не размахивал он плавниками, чтобы предстать во всей красе. Какие только эффектные танцы не исполнял, чтобы завоевать внимание своей избранницы. Он был нетерпелив и настойчив. Он не приглашал, а буквально загонял самочку в гнездо. Но все тщетно. Темперамент ухажера оставил самочку равнодушной, и молодость потерпела поражение.
Самец постарше вел себя куда менее суетливо. Он не кружился вокруг самочки, смущая ее излишней торопливостью, а спокойно и с достоинством ухаживал. Очень скоро избранница стала отвечать ему взаимностью. Это придало ему еще больше уверенности. Вот победитель торжествует. Дама не смогла устоять перед его обаянием. А наиболее опытный самец и вовсе преподал молодежи настоящий мастер-класс по обольщению. Он сразу стал демонстрировать свои достоинства и способность ухаживать за будущим потомством. Его уверенность и темперамент быстро покорили молодую самочку. Для самца немаловажную роль играют размеры тела, его упитанность, способность к выживанию. Ведь ему предстоит нелегкая задача в течение 30, а то и 90 дней заботиться о будущем потомства. Мы решили понаблюдать, как он оберегает кладку. Самец желтокрылки должен неустанно вентилировать икринки, создавая поток воды движениями плавников, иначе они погибнут. Он почти не питается, а в его теле развивается множество паразитов. Но он ни на минуту не покидает гнездо, день и ночь, бессменно. И если самец погибнет или его прогонят, то погибнет и икра. Мы подсадили в аквариум самца большеголовой широколобки. Он очень любит полакомиться икрой желтокрылки. При приближении опасности наш герой мгновенно потемнел и стал вести себя агрессивно, предупреждая соперника о том, что он не дрогнет. Вскоре хищник решил вернуться. Он неосторожно приблизился к гнезду, и расплата не заставила себя ждать. Наш бычок победил. Потомство в безопасности. Но в естественных условиях участь самцов желтокрылки зачастую бывает трагична. Большая часть из них гибнет, так и не дождавшись появления своего потомства. Ведь за время, пока бычок находится на страже икринок, его организм начинает стремительно истощаться. На мертвое тело рыбки приходят полчища моллюсков и бокоплавов. Теперь погибший бычок стал звеном другой пищевой цепочки. Но если самец выстоял и уберег кладку, через определенное время наружу проклевываются первые личинки. Веселая молодь сбивается в небольшие стайки и на протяжении 2 месяцев кормится в прибрежных водах огромного Байкала.
Летят года, проходят столетия, а могучие берега с нежностью отца окружают удивительное озеро. Да что озеро? Море. Никто из местных жителей по-другому его и не называет. В нем кипит, бушует и развивается новая жизнь. Мы прощаемся с этими суровыми, но прекрасными берегами. Прощаемся с озером, где в глубине прозрачных вод скрывается еще множество неразгаданных тайн и открытий. Прощаемся с бычком-желтокрылкой, маленькой отважной рыбкой, без которой животный мир Великого Байкала был бы совсем другим.